Одна есть, слушай. 75к уже дал. Ну, поставь. Ну, что это такое? Ну да, это намек на то, что линии нет. Поставь в середину. Ну, линия есть, но нужно вот сюда. Че, ни один спин, да, не сыграет нормально. Ну, вот это может. Не. Шляпа. О, ну это деньги, окей. Ну, хоть что-то, ладно. Нормально, 150х.